Всех приветствую на моем канале и предлагаю сегодня связать необыкновенно нежную и женственную косынку крючком. Как вы видите на фото, косынка идеально вписывается в любой образ. Ее можно носить как самостоятельный головной убор, так и в виде аксессуара, просто накинув на плечи, либо в виде шарфа под любую одежду. На мой взгляд, это очень универсальный и необходимый аксессуар в гардеробе любой девушки. Косынка вяжется очень легко, просто и быстро. И даже если вы всего лишь новичок в вязании, у вас непременно все получится. Шапочки, которые вы видите на фото, при желании вы можете заказать в моем профиле Instagram. Ссылочку оставлю в описании. Итак, давайте приступать. И сегодня мы с вами будем вязать вот такую замечательную косыночку, которая у нас будет вязаться с серединки. Мы будем вязать ее, начинать с середины и поворотными рядами провязывать необходимое количество рядов. Косыночка имеет ряды провязок у меня вот таких вот, и этих рядов провязок вы можете вязать самостоятельно сколько вам угодно. Я покажу, как они вяжутся, и вы можете хоть через каждый ряд чередовать. Косыночка у нас имеет вот такие вытянутые края. Бывает, что вяжут некоторые косынки такие треугольные, и вот эти края получаются достаточно широкими, их не очень удобно завязывать. В нашем мастер-классе мы будем с вами вязать удлиненные краешки, что очень удобно, и они не так утяжеляют косыночку и легко завязываются. Итак, давайте перейдем к тому, что нам нужно для вязания. Итак, всех приветствую, и сегодня мы с вами будем вязать вот такую нежную, замечательную косыночку крючком. Нам понадобится крючок 3,5 и нам понадобится пряжа норка. Можно использовать бобинную норку, можно использовать моточную норку. Также я добавляла ниточку люрекса, ее практически не видно, но она все равно дает еле-еле такое заметное нежное мерцание, которое смотрится очень красиво. Люрекс у нас идет, по-моему, в 100 граммах около от 2,5 до 4000 метров. Люрекс бывает разный, и он любой, в принципе, подойдет. Но чем тоньше ниточка, тем лучше. Подойдет также бобинная норка. Бобинной норки, что и в моточной, 100 грамм, где-то 800-900 метров. Если вы будете вязать из бобинной норки, нам понадобится 100 грамм. Можете на отмот взять, то есть 90-100 грамм, в зависимости от того, какой высоты вы будете вязать косыночку. Если вы будете покупать моточную норку, она вот выглядит примерно вот так, то здесь в одном мотке 50 грамм, нам будет мало одного мотка, и нужно будет купить 2 моточка, и у вас немножечко останется. К такой норке всегда идет стабилизирующая нить. Она такая вот немножечко как бы стрейчевая, здесь полиамид, и она идет для того, чтобы изделие, готовое изделие, не растянулось и не деформировалось. В бобинной норке здесь уже добавлена ниточка, здесь 90% норки, 10% полиамида, поэтому я не добавляю. И в любом случае у нас люрекс будет именно вот этой стабилизирующей нитью, которая не даст нашей косынке растянуться. Итак, давайте мы с вами будем приступать к вязанию. Приготовьте 2 мотка норки, либо 100 грамм бобинной норки, люрекс, если вы хотите добавить эту ниточку люрекса. Если же вы не будете вязать с люрексом, то, пожалуйста, используйте стабилизирующую нить, выбирайте любой оттенок пряжи, который вам необходим, и давайте приступать. Я беру одну ниточку от люрекса и одну ниточку норки. Берем крючок 3,5 и набираем 4 воздушные петли. Первая петелька, вот она у меня. Вторая, третья и 4-я петелька. Еще одну петельку набираем. И в первую петельку, то есть всего получается 1, 2, 3, 4 петли набрала, еще одну петельку добавочную.
и соединяем в самую первую петлю, потому что мы сейчас соединим, и одна петелька у нас потеряется. Но так как мы одну петлю добавочную провязали, у нас 4 петельки так и останется. И соединительной петелькой протягиваем через первую и последнюю петлю. Все, провязали. Теперь провязываем 1, 2, 3 воздушная петелька. 3 воздушные петельки — это у нас 1 столбик с накидом. Делаем накид на крючок, далее будем вязать все столбиками с одним накидом. Находим серединку, вот она у нас серединка наших петелек, и сюда провязываем 5 столбиков с одним накидом. Всего у нас будет их 6, а шестой — это вот 3 воздушные петельки. Первый столбик я провязала, опять накид на крючок, сюда в серединку провязываю, получается, это у меня 3, 4, 5 и 6 столбик. Всего я провязала 5 столбиков и 3 воздушные петельки, это у меня 6 столбик. Провязала, провязываю 2 воздушные петельки, и теперь еще 6 столбиков с одним накидом сюда же провязываю, в эту же вот серединку. Первый столбик, второй, третий, 4, 5 и 6 сюда же. Вот, провязали 6 с одной, 6 с другой. Теперь опять провязываем 3 воздушные петельки на подъем, 1, 2, 3 петелька на подъем, разворачиваем вязание, и вот в эту же самую петлю, вот откуда мы вязали, провязываем еще 2 столбика, делаем накид на крючок, и сюда же, откуда 3 воздушные петельки вязали, провязываем еще 2 столбика с одним накидом, первый и второй. То есть вот откуда мы вязали 3 воздушные петельки, сюда мы провязали еще 2 столбика с одним накидом. Далее провязываем также столбики с одним накидом в каждую петельку предыдущего ряда. Провязала вот я в каждую петельку предыдущего ряда, подошла к 2 воздушным петелькам. Вот теперь, когда я вот эту одну сторону, правую сторону провязала в каждую петлю предыдущего ряда, подошла к 2 воздушным петелькам, и вот в эти 2 воздушные петельки, под 2 воздушные петельки я провязываю 2 столбика с одним накидом, первый и второй. Провязала. Обязательно следите за тем, чтобы люрекс у вас не перекрутился. Провязали под 2 воздушные петельки 2 столбика с одним накидом, опять провязываем 2 воздушные петельки, опять переходим на эту сторону. Теперь опять же с этой стороны под 2 воздушные петельки также мы провязываем 2 столбика с одним накидом, первый столбик и второй столбик. Провязали. И далее мы провязываем также в каждую петельку ряда по одному столбику с накидом. Вот обращайте внимание, когда будем вот вязать
к концу ряда. И вот тут главное не ошибиться в конце ряда. Вот можно подумать, что вот я сейчас сюда провяжу, это последний. Нет, это вот у меня вот в эту петельку у меня будет приходиться вот предпоследний столбик, а здесь у меня 3 воздушные петельки предыдущего ряда, которые я вязала. Поэтому будьте внимательны, потому что если вы начнете пропускать петли, у вас ваша косынка получится неровная. Вот я провязала предпоследний столбик, а последний столбик я буду вязать в 3-ю воздушную петельку подъема, которая вязала вот в предыдущем ряде. Вот я нахожу ее, ввожу крючок, провязываю столбик с накидом. И так как мы в начале вязали, вспомните, мы провязывали 3 воздушные петельки и в эту же петлю еще 2 столбика вязали. Также и в конце мы должны в последнюю петельку провязать 3 столбика с одним накидом. Мы провязали первый и сюда же вяжем еще 2. То есть у нас и в начале мы вяжем 3, и в конце вяжем 3. Все, провязали. Вот так у нас получается. Но дальше мы будем делать вытянутые уголки. Каким образом мы будем делать вытянутые уголки? То есть мы запоминаем, когда мы начинаем провязывать нашу косынку, то первый ряд мы провязали, и второй у нас везде будет начинаться ряд с 3 воздушных петелек подъема, и мы вяжем столбиками с одним накидом. Начиная с 3-го ряда мы вяжем уже немножко по-другому. Мы набираем в начале ряда, будем набирать всегда 5 воздушных петель подъема, 5, а не 3. Провязываем 1, 2, 3, 4, 5. 5 воздушных петелек провязали, разворачиваем вязание и переходим на следующий ряд. Делаем тройной накид на крючок, 1, 2, 3, 1, 2, 3, тройной накид на крючок. Получается 5 воздушных петель подъема, это у нас первый столбик ряда. В эту же петельку провязываем столбик с 3 накидами. Мы сделали тройной накид на крючок и провязываем столбик с 3 накидами. Провязали. Следующий столбик у нас будет с 2 накидами. Делаем двойной накид на крючок и в эту же петельку провязываем столбик с 2 накидами. Вот так у нас должно получиться. Провязали. В следующую петельку провязываем тоже столбик с 2 накидами. Двойной накид на крючок. В следующую петлю ряда столбик с 2 накидами. И в следующую петельку мы делаем двойной накид на крючок, вводим в петельку, протягиваем нить, провязываем первый накид, провязали, а остальной накид мы не провязываем, мы просто протягиваем рабочую нить. То есть это у нас как будто бы двойной полустолбик, вот так вот. То есть мы сделали, у нас идет на уменьшение, то есть здесь у нас самые высокие столбики, и они пошли на уменьшение. То есть мы запоминаем, что в начале ряда мы провязываем 5 воздушных петель подъема. Далее в эту же петлю вяжем столбик с 3 накидами. Далее в эту же петлю столбик с 2 накидами. В следующую петлю ряда мы вяжем тоже столбик с 2 накидами. И в следующую петлю ряда мы вяжем двойной полустолбик. Я его так назову. То есть вот у нас вот так 5 столбиков должны быть в каждом начале ряда. Провязали, и далее мы вяжем все столбиками с одним накидом в каждую петельку предыдущего ряда. Подходим к 2 воздушным петелькам и под 2 воздушные петельки справа провязываем 2 столбика с одним накидом.
провязали 2 воздушные петельки, и с этой стороны по 2 воздушные петельки, с левой стороны мы также провязываем 2 столбика с одним накидом. И далее вяжем столбики с накидом в каждую петельку ряда. Вот смотрите, у меня остался один столбик, второй и 3 воздушные петельки. Вот получается, во второй столбик, который в конце ряда у нас, мы вяжем, делаем двойной накид на крючок и провязываем не до конца. Мы провязываем только один накид, остальное мы протягиваем. Вот так вот провязали. Далее мы делаем двойной накид на крючок, и вот получается, я вот сейчас провязала в этот столбик, сейчас мы будем провязывать вот в этот столбик. Столбик с 2 накидами сюда провязываем. Вот, и теперь у нас 3 воздушные петельки подъема, сюда мы провязываем также 3 столбика. Мы помним, что в начале ряда мы вязали 5 воздушных петелек подъема, потом столбик с 3 накидами и столбик с 2 накидами. Значит, здесь мы точно так же провязываем, так как это у нас в обратную сторону идет, то первый столбик в 3-ю воздушную петельку, находим 3-ю воздушную петельку, вот она у нас. Мы провязываем сначала, делаем двойной накид на крючок, и вот сюда в 3-ю воздушную петельку провязываем столбик с 2 накидами. И далее 2 столбика с 3 накидами. Тройной накид на крючок. Сюда же вводим крючок в 3-ю воздушную петельку. Провязываем столбик с 3 накидами. 1, опять раз, 2, 3, тройной накид, и сюда же провязываем последний столбик с 3 накидами. Вот так вот у нас получается. То есть мы видим, что у нас уже вот эти наши кончики, хвостики нашей косынки, они уже сюда у нас вытягиваются. И с каждым разом это вытяжение будет больше и больше. Все, мы провязали. И опять следующий ряд мы начинаем с 5 воздушных петелек подъема. Провязываем 1, 2, 3, 4, 5 воздушных петелек провязали. Разворачиваем вязание. Делаем 1, 2, 3, тройной накид на крючок. И вот в эту петельку мы провязываем столбик с 3 накидами. Сейчас двойной накид на крючок, сюда столбик с 2 накидами. Следующий столбик мы помним, опять столбик с 2 накидами вяжем. И следующий столбик двойной полустолбик. Не знаю, правда, как он называется правильно. И провязываем второй накид, протягиваем петельку. И опять провязываем все то же самое, столбики с 1 накидом, правую половинку по 2 воздушные петельки ряда мы провязываем 2 столбика с 1 накидом. Вот по 2 воздушные петельки я провязываю 2 столбика с 1 накидом, первый, второй,
2 воздушные петельки и опять сюда с этой стороны тоже 2 столбика с одним накидом под цепочку из 2 воздушных петелек. Провязала, вот так вот у нас выглядит, видите уже насколько у нас вот этот уголок удлиняется. И также мы здесь в каждую петельку ряда провязываем столбики с одним накидом. И вот у меня осталось опять 1, 2, 3 столбика. Вот в этот первый столбик я провязываю, делаю двойной накид на крючок. Сюда я провязываю двойной полустолбик. Протягиваю ниточку. Опять двойной накид на крючок. Вот в этот предпоследний столбик я провязываю столбик с 2 накидами. И вот цепочка из 5 воздушных петелек. Мы сюда провязываем 1 столбик с 2 накидами и 2 столбика с 3 накидами. Первым мы вяжем столбик с 2 накидами. Находим вот 5-ю воздушную петельку. Сюда провязываем столбик с 2 накидами. Делаем тройной накид на крючок. В эту же петельку провязываем первый столбик с 3 накидами и сюда же последний еще один столбик с 3 накидами. И последний столбик с 3 накидами сюда же провязываем. Вот. И вот таким вот образом мы провязываем нашу косыночку. Распушается она, я сказала, распушается она только после стирки. Вот, в бобинке она не такая мохнатая. Итак, сколько рядов мы вяжем? Вот, когда я вяжу эту косынку, я всегда использую счетчик ряда. И просчитываю ряды. В среднем в высоту получается от 40 до 50 рядов. То есть это в зависимости от того, какая вам именно косынка вам нужна. Сейчас вы провязываете вот именно таким образом необходимое количество рядов. Допустим, условно 15-20 рядов вы провязываете. И далее я буду показывать вам, как мы будем провязывать вот эти ряды. Поэтому давайте каждый из вас провяжет необходимое количество рядов, сколько ему надо. И я покажу в моем случае, когда я провяжу необходимое количество моих рядов, я покажу, как мы будем провязывать вот именно вот эти вот ряды. И вот таким образом у нас получается, я провязала уже 20 рядов. Вот такой вот у нас уголок должен получиться остренький, удлиненный. И когда мы провяжем всю длину, под весом нашей косынки мы сделаем обвязку, и у нас здесь выровняется. Итак, вот я провязала 20 рядов. И теперь я буду провязывать ряд провязки, который я уже о котором говорила. И как мы будем провязывать. Я сейчас провязываю 5 воздушных петель подъема на следующий ряд. 1, 2, 3, 4, 5. И ряд провязок мы начинаем так же, как обычно, как мы начинали до этого провязывать ряды.
Я провязала 5 воздушных петелек на подъем, 3 накида на крючок, провязываю столбик с 3 накидами. Двойной накид на крючок и провязываю столбик с 2 накидами. Это мы все в одну и ту же петельку провязываем. Опять двойной накид на крючок, в следующую петельку провязываем столбик с 2 накидами, полностью провязанный. Двойной накид на крючок, в следующую петельку провязываем первый накид и остальное протягиваем соединительной петелькой. Провязали. И вот когда мы начало ряда провязали так, как обычно, как мы провязывали по всей косынке, вот так у нас каждый ряд начинается. Далее я провязываю ряд провязки, то есть это вот я провязала двойной полустолбик, или как правильно называется, напишите мне, пожалуйста, как правильно это называется, этот столбик провязанный. Я провязываю воздушную петельку, накид на крючок, пропускаю одну петлю основания предыдущего ряда и в следующую петельку провязываю столбик с 1 накидом. Опять воздушная петелька, накид на крючок, пропускаю одну петельку и в следующую провязываю столбик с 1 накидом. Опять воздушная петля, накид на крючок, пропускаю одну петельку, через одну петлю провязываю столбик с 1 накидом. И провязываем так вот до нашего уголка, до серединки. И здесь я покажу, как мы будем провязывать дальше. И вот я подхожу к уголку. И вот смотрите, я провязала столбик, воздушная петелька, пропустила, в следующую провязала столбик с накидом, и у меня как раз вот остается 2 петельки. То есть я провязываю воздушную петельку, пропускаю одну петлю и в следующую провязываю столбик с 1 накидом. У вас может получиться так, что вот вы провязали последний столбик и у вас тут остался всего 1 столбик, то есть нечего пропускать, нету. Если вы провяжете воздушную петельку, то куда потом вязать? Если у вас осталась 1 петля, то вы можете провязать воздушную петельку, а столбик провязать под 2 воздушные петельки. Вот, я провязала последний столбик. И теперь я также под вот эти 2 воздушные петельки также провязываю 2 столбика, первый, второй, также 2 воздушные петельки и опять с другой стороны, с левой стороны я опять провязываю 2 столбика с 1 накидом. Если вы провязали, вот как я вам говорила, что вам, допустим, не хватило тут 1 петель, то вы точно так же провязываете сюда 2 столбика, 2 воздушные петли и 2 столбика, точно так же. То есть для вас ничего не меняется. Провязали. И с обратной стороны мы вяжем точно так же. У кого, кто провязывал под воздушные петельки столбик, воздушная петля, столбик, те точно так же в этот же столбик продолжают вязать. Я же провязываю вот в эту первую петельку, потому что у меня вот с правой стороны я так и вязала. Также вяжу столбик, воздушная петля, пропускаю петельку и провязываю столбик. Провязываю до конца и завершаю ряд так же, как мы обычно завершаем ряд нашей косынки. То есть мы так же, как в начале ряда, когда мы провязывали, здесь мы вязали 5 воздушных петелек, столбик с 3 накидами, столбик с 2 накидами, столбик с 2 накидами и двойной полустолбик.
столбик, полустолбик с двойными накидами, то когда мы подойдем, вот провяжем с левой стороны, то когда у нас в конце останется вот цепочка из воздушных петель, вот за первый столбик будем его считать, вот этот второй, третий столбик, мы точно так же завершаем. Сюда провязываем вот этот двойной полустолбик, столбик с двумя накидами, и в цепочку из 3 воздушных петель мы также вяжем столбик с 2 накидами и 2 столбика с 3 накидами. Все то же самое провязываем, как мы провязывали все вот эти наши ряды. Поэтому я сейчас завершаю ряд и покажу, как мы будем провязывать следующий ряд по нашему ряду провязки. Вот я подхожу к концу ряда, я провязала столбик, воздушная петля, столбик, и вот у меня осталось 1, 2, 3 последние столбика ряда. Вот в третий я делаю двойной накид на крючок, провязываю первый накид и через остальное протягиваю нить. Далее в следующий столбик я провязываю столбик с 2 накидами. И вот цепочка из 5 воздушных петель, это как бы наш последний столбик. Я нахожу 5-ю воздушную петельку, ввожу крючок, провязываю столбик с 2 накидами. И сюда же провязываю столбик с 3 накидами. Первый и второй столбик с 3 накидами. Все, провязала. Ставлю 21 ряд. Провязываю также 5 воздушных петелек на подъем. 3, 4, 5. Разворачиваю вязание, начинаю ряд как обычно, провязываю себе сюда столбик с 3 накидами, двойной накид, сюда же столбик с 2 накидами, в следующую петельку столбик с 2 накидами, и в следующий, в третий, провязываем первый накид и протягиваем. Все, тут у меня дальше я вяжу столбики с 1 накидом. Вот у меня здесь провязаны столбики. И вот я подхожу, где мы провязывали столбик, воздушная петля. Вот столбик я провязала, столбик с 1 накидом. Воздушную петельку я также провязываю столбик с накидом. Столбик с накидом предыдущего ряда также провязываю столбик с 1 накидом, воздушную петельку, и получается мы провязываем в каждую петельку предыдущего ряда, то есть в столбик, воздушную петельку, в столбик, воздушную петельку мы провязываем столбики с 1 накидом. То есть у нас получается, мы вяжем то же самое, как вот мы провязывали вот эти ряды нашей косыночки. И сейчас мы точно так же провязываем этот ряд. И таким образом мы провязываем вот этих рядов провязки столбик, воздушная петля, столбик столько, сколько вам хочется вязать. Хоть через ряд вяжите, хоть 10 их свяжите, на ваше усмотрение. И рядов этой косынки, высоту вы тоже провязываете столько, сколько вам необходимо. В моем случае, я говорю, зависит от заказа, какой заказ мне поступил, это 40-50 рядов. Кому-то нужна чуть покороче, кому-то чуть подлиннее косыночка была. То есть это зависит от ваших предпочтений. Сколько рядов вам необходимо, столько вы вяжете. Поэтому сейчас я провязываю этот ряд точно так же. Я вам его полностью не буду показывать. Тут ничего сложного нету. Вяжем все то же самое, как мы и вязали. Без каких-либо изменений, либо дополнений. И у нас вот так вот получается. Вот этот ряд провязочки. Столбик, воздушная петля, столбик. И провязываем необходимую высоту. То есть я сейчас провяжу этот ряд провязки. Вот он у меня, вот он, вы видите. Далее
Я начала вязать опять вот такие ряды. Я сейчас опять провяжу какое-то количество рядов и опять провяжу ряд провязочки. Когда я провяжу необходимое количество рядов вот в высоту моей косыночки, я покажу, как мы будем заканчивать нашу косынку вязать. Ну вот, я провязала 50 рядов, получается, я сделала 2 ряда провязочки, вот один ряд я делала на 20 ряде и вот этот, по-моему, на 30 или не помню точно. В общем, у меня получилось 2 ряда вот таких провязочки. Я еще не стирала, поэтому немножечко так вот выглядит не пушисто. И теперь можно, в принципе, оставить так, не делать обвязку, потому что когда мы будем брать нашу косыночку, у нас тут все выпрямится, тут ниточку только спрятать эту, и будет и так, в принципе, смотреться неплохо. Но если мы будем делать обвязку, то обвязку я делаю простыми столбиками без накида. То есть вот я довязала и начинаю обвязывать. Здесь понятно, то есть вот по этой части, которая идет у нас вот к уголку, вот к этой, вот к уголку, которая идет по этой стороне, и по этой стороне, где мы вязали столбиками с одним накидом, здесь понятно, что мы будем провязывать в каждый столбик ряда столбик без накида. А когда мы будем провязывать, так, сейчас я оттяну ниточку, чтобы показать. Когда мы будем провязывать вот эту часть, вот эти вот, где у нас было по 5 воздушных петелек подъема, то есть здесь, так как мы вязали 5 петелек подъема, сюда можно под эти 5 петель провязывать 4 либо 3 столбика. Смотрите сами, в зависимости от того, у кого какая плотность вязания. То есть мы будем провязывать таким вот образом. Вот я провязала последний столбик, и теперь я начну делать обвязку именно вот этой вот части. Я буду обвязывать столбиками без накида. То есть обвязку из вас может сделать каждый на свое усмотрение. Какую хочет, такую делает. Я делаю 2 воздушные петельки подъема на ряд и начинаю обвязывать столбиками без накида. То сюда я провяжу 3 столбика без накида. Все будет зависеть от того, можно 3, можно 4. Вот я, допустим, смотрю, что вот я провязала 1, 2, 3, и как бы маловато. Если сейчас сюда провяжу, то у меня стянется. В зависимости от вашей плотности вязания и на ваше усмотрение. Сколько вам столбиков надо, так и провязывайте. Вот. Теперь сюда также 1, 2, 3 столбика. Вот я смотрю, тут мне 3 хватит. 4-ю вот сюда вот буду провязывать. Вот сюда. Так. И вот так мы делаем обвязку всей нашей косынки. Вот так у нас будет получаться.
То есть делаем обвязочку те, кому нужно сделать обвязку. Если вы хотите оставить так, то в принципе после стирки она будет тоже неплохо выглядеть и бросаться в глаза вот такой вот не совсем ровный край он не будет, потому что когда мы вяжем, мы немножечко как бы ниточку натягиваем, и у нас косынка смотрится, ну, не совсем такой ровной, немножечко вытянутой. Когда мы постираем, у нас все столбики лягут на место, у нас все ровненько будет, и вот этот край, он у нас тоже станет ровным. Поэтому те, кому нужно обвязку делать, пожалуйста, обвязывайте. Кому обвязку делать не нужно, наша косыночка готова. Я надеюсь, вам было со мной приятно вязать. Поставьте лайк, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить и впредь интересные видеоуроки, а они вас ожидают и очень скоро. Подписывайтесь, кто на меня не подписан, и мне было с вами приятно вязать. Приятного вязания и творческих успехов вам!